От вчерашнего солнечного и безветренного денька не осталось и следа. И как нам и говорил финский гидрометцентр, небо с раннего утра затянули тучи. И на улице то сильнее, то медленнее шел дождь. Ловить в такую погоду некомфортно. И мы решили узнать, есть ли в водоеме возле Раахи кто-нибудь еще, кроме окуня. А сделать это можно, поставив сети. Да-да, вы не ослышались, именно сети. Так, у нас что здесь? Здесь одна сетка, там вторая сетка, да? Да. Все, я понял. Да, это хорошо. В Финляндии сети – это совершенно легальная вещь, как у нас удочка или спиннинг, например. Просто финн не ловит рыбу, чтобы продать или накормить домашних животных. Он извлекает из сеток только ту рыбу, которую он хочет скушать. Остальное отправляется назад в морскую пучину. Одна лицензия позволяет вам либо ловить рыбу двумя удочками, либо поставить 150 метров сетки. Кстати, сети у них продают в хозяйственных магазинах. Есть целый специальный отдел. Естественно, сеть должна стоять по всем правилам. С двух сторон она должна быть помечена поплавками и не должна мешать движению судов или лодок, то есть за пределами фарватера. Вот мы и решили, буквально на полчасика, потому как все ж таки для нас сети это зло, недалеко от дома раскинуть 2 штучки. Так как лицензии мы купили тоже 2, дабы понять наличие видов рыб в нашей акватории. На охоту отправились Алексей и Славик. Леша, как местный житель, знал, что, где и как, а Славик вызвался помочь ему в нелегком деле. Поставив сети, Алексей решил провести экскурсию для Славика по ближайшему небольшому островку. Надо было где-то провести время. И удивлению Славика не было предела. На острове было оборудованное кострище, на котором любой приехавший сюда на лодке мог приготовить еду. Стоял мусорный бак и была построена небольшая избушка, в которой можно было переждать дождь и даже вполне комфортно переночевать. За все это хозяйство отвечает специальный человек, который работает в горсовете Раахи. Он заготавливает дрова и вывозит мусор. Для нас это был поистине культурный шок. Позднее Леша нам объяснил, что таких пунктов много в Финляндии, как на море, так и на озерах. И вот по истечении получаса ребята поехали снимать поставленные сетки. Рыбы было не очень много, и кроме подлещей и густерок больше ничего не было. Алексей нам сказал, что хищник и лососевые ушли в море и начнут возвращаться ближе к зиме, мол, не сезон. Ну что ж, главное, что мы получили ответ на наш вопрос.
А тем временем на берегу мы готовились к вечернему празднику живота. У нас в меню была уха из пойманного накануне окуня и окунь горячего копчения. Когда Леша и Слава вернулись из разведки, мы начали готовить. Убийственные запахи разносились по городку. Здесь очень красиво, когда солнце вот там садится. Да. Это окно светит, вот здесь дым. Красиво. И вот долгожданная команда к столу. Окунь – грандиозно вкусная рыба, а с рюмочкой вообще шедевр. А тем временем день подходил к концу, и мы твердо понимали, что следующая рыбалка будет на одном из крупнейших финских озер, которое было недалеко от нас. Мы решили попробовать троллинг на щуку. Главное, чтобы погодка не подвела.